Для этого простого, но очень вкусного пирога возьмем 2 яйца. К яйцам добавим 3 столовых ложки сахара для умеренно сладкого вкуса. Если же вы сладкоежка, можно добавить 4-5 ложек. Для баланса вкуса высыпаю щепотку соли. А для прекрасного ванильного аромата добавляю чайную ложку ванильного сахара. Хотя этот ингредиент не обязателен. Также для теста нужно немного йогурта или кефира комнатной температуры 70 мл. Если вы измеряете в ложках, то это 5 столовых ложек без горочки. Ингредиенты хорошо перемешаем, так чтобы соль и сахар растворились. Следующий ингредиент – это растительное масло без запаха, 2,5 столовых ложки. Вместо растительного масла можно использовать 40 граммов растопленного сливочного масла. И опять перемешаем тесто при помощи венчика. А теперь мука 180 граммов. Прежде чем ее высыпать в тесто, я добавлю сюда пол чайной ложки пищевой соды. Вместо соды можно взять чайную ложку разрыхлителя. Чтобы пирог был пышнее, муку просею через сито. Соду я не погасила, по той причине, что она погасится в кислоте кефира или йогурта. С этим тестом очень легко работать, здесь не нужен даже миксер, просто при помощи венчика или может даже при помощи вилки. Комочки сразу же расходятся, и у нас получается такое вот густое шелковистое тесто. Можно сказать, что это тесто по консистенции как для оладушек. Тесто пусть отдохнет пару минут, а мы подготовим любимые фрукты или ягоды. У меня сегодня будет сливовый пирог. Это 12 средних слив, 300 граммов весом, для тех, кто любит точность. Я их просто разрезаю половинками. Вместо слив можно взять яблоки, абрикосы, нектарины, на ваш выбор. Теперь показываю такую хитрость. Чтобы плоды слива или какие-то другие не выпустили сок в тесто, и чтобы пирог затем не был мокрым, я слегка срезы присыпаю крахмалом. У меня крахмал кукурузный, можно взять картофельный. Вот так. Сливу высыпаю в тесто и аккуратно перемешиваю с тестом. Готовим сковороду для запекания пирога. Диаметр моей сковороды 26 сантиметров. Я ее хорошо смажу топленым маслом. Можно для этой цели использовать растительное масло или сливочное масло. Главное хорошенько, качественно смазать. И также для надежности поверхность присыплю манной крупой. Я в этой сковороде пироги еще не выпекала. И пока я в ней не уверена. Тесто перекладываем в подготовленную сковороду. И аккуратно помогаем этому тесту распределиться, чтобы оно лежало равномерно на сковороде. Это будет по-настоящему сливовый пирог. Мало теста и много начинки. Сковороду ставим на плиту. На самый маленький огонь и выпекаем под крышкой. Если в процессе приготовления на крышке скапливается крупный конденсат, стекает в пирог, то просто откройте и быстренько протрите крышку изнутри. Через 17 минут я вижу, что поверхность на пироге стала матовой и даже плотной. Иногда пирог подают, чтобы не заморачиваться лишний раз, уже в таком виде. Но я хочу его перевернуть, чтобы он стал румяный со всех сторон. Видите, метод сработал. Пирог хорошо отходит от сковороды. Я покажу, как легко перевернуть. Я просто кладу сверху
бумагу для выпечки, накрываю тарелкой, которая войдет в сковороду, переворачиваю и возвращаю пирог на место. Пахнет очень аппетитно. Все-таки слива в выпечке всегда беспроигрышный вариант. Оставляем еще на несколько минут, чтобы низ пирога зарумянился. Ну вот, еще 7 минут и пирог готов. Просто, быстро и удобно. Готовьте с удовольствием. Также не забудьте подписаться на канал и нажать колокольчик, чтобы вы могли видеть новые интересные рецепты. Я благодарю вас за ваш лайк и за ваше мнение в комментариях. Надеюсь, этот сливовый пирог с превосходным сливовым ароматом и вкусом вас порадует. Я хочу пожелать вам крепкого здоровья, благополучия в семье и мирного неба над головой. Смотрите, какая красота! Много начинки, но при этом пирог выпечен, тесто пушистое, воздушное. Готовьте с удовольствием. И до встречи в следующем вкусном видео.